Переболев остро-респираторным вирусным заболеванием, я обнаружил, что у меня остаточное явление кашель. И вот как я с ним справился. Я уже рассказывал, что я не имею аллергии на продукты пчеловодства. Это очень важный момент, поскольку если вы не знаете, то есть вы не занимаетесь пчелами, и у вас может быть сенсибилизация к продуктам пчеловодства, то в данном случае я бы не применял данный метод. Опять же, не факт, что он вам поможет, просто я рассказываю, как он помог мне. Но поскольку ни у меня, ни у моих детей нет аллергии на продукты пчеловодства, то в данном случае метод действительно в отношении меня и не только меня сыграл свою положительную роль. Что я делал? Очень просто. Я уже рассказывал, что у пчел есть такой уникальный продукт, как прополис. По-старинному он также называется уза. И иногда его называют пчелиным клеем. Пчелы обрабатывают прополисом определенные места в улье, а к тому же полируют днище ячеек. Я про все это рассказывал. И таким образом они создают в улье определенный микроклимат. То есть летучие компоненты прополиса, когда они выходят, то есть они производят санацию в улье. Таким образом пчелиная семья спасается от многих патогенов, как вирусного, так и бактериального характера. Даже если в улей забралась мышь и пчелы ее зажали, они ее бальзамируют прополисом, и гнилостные процессы не происходят. То есть это вот такой уникальный консервант. Но в данном случае я использовал прополис именно для того, чтобы справиться с кашлем. Что я делал? Очень просто. Вот у меня чашка с горячей водой. И здесь у меня ингалятор Махольда. Вот он сейчас уже наполнен водой. И обратите внимание, мутная жидкость. Что такое? Дело в том, что я использую спиртовую настойку прополиса. То есть я уже рассказывал на своем канале, как ее приготовить подручными методами. Очень просто. Поскольку прополис в горячей воде растворить очень тяжело, практически невозможно. А вот в спирте он очень хорошо растворяется. И когда я добавляю, соответственно, 1 к 20, вот по моей методике так, я, по-моему, даже где-то про это читал, просто я запомнил. И вот если у меня кашель, я с ним справляюсь именно вот таким способом. То есть я беру горячую воду, наливаю и капаю сюда. Я уже по опыту знаю, 1 к 20. Если у вас еще глаз не привык, да, то есть вы руку не набили, то можно шприцом отмерить. Вот 1 к 20, то есть одна часть спиртовой настойки прополиса и 20 частей, вы поняли, обычной воды, лучше кипяченой, горячей воды. И все. И самое главное, обратите внимание, он не под край. Почему? Кто-то, когда использует ингаляцию прополисом при помощи ингалятора, не ингаляцию прополиса, просто ингаляцию при помощи ингалятора Махольда, да, то есть масла добавляют, вот, и получается как бульканье. Вот я считаю, это неверно касательно прополиса, если добавляете прополис. Почему? Там смола. То есть я уже говорил, да, это у нас смолистые выделения растений, ферментированные пчелами, а у нас легкие так устроены, там ворсинки. Ну, это все можно, наверное, почитать в интернете, кто интересуется. И вот если вы начинаете вдыхать именно с бульканьем вот этот жидкий состав, то я думаю, опять же, что смола может склеить вот эти ворсинки. Это неверно. А в данном случае что получается? То есть у меня здесь, обратите внимание, я опускаю, да, я дышу, вдыхаю через рот, выдыхаю через нос. Все. И я просто дышу как раз вот этими испарениями, не самой жидкостью. То есть у меня жидкость и вот эти смолистые компоненты, они не попадают в мои легкие. Ну, как правило, наверное, надо говорить о бронхах. Да? Вот, а как раз нагрев, получается, что вот эти полифенолы, полезные вещества, которые борются и с бактериями, и с вирусами, они попадали в мои бронхи. И таким образом, через какое-то время я обратил внимание, что кашель перестал меня донимать. Ну вот сейчас я с вами говорю, все нормально, и я считаю, что мне помог именно прополис. Троекратно я делал вот ингаляцию при помощи ингалятора Махольда, да, в чашке с горячей водой. И самое главное, еще раз напоминаю, чтобы не булькало, а именно нагревался, и вы дышали вот этими парами, то есть не самой жидкостью, а парами, вот, чтобы не было вот этой смолы, которая попадет в ваши бронхи. И я, так сказать, делюсь с вами, мне это помогло.
Вот такое видео. Здоровья вам, друзья. И буду рад видеть всех среди подписчиков своего канала Медоведение. Благодарю.